Вы храпите, и ваш храп мешает вашим близким или иногда даже вам. Вы просыпаетесь ночью и понимаете, что вы задыхаетесь, вам не хватает воздуха. Возможно, у вас сонное апноэ. И очень частой причиной сонного апноэ является избыточный вес. Поэтому можно идти к лору, можно пытаться оперировать сонное апноэ. Но первая причина, если у вас есть ожирение, нужно избавиться от избыточного веса. И тогда очень часто ваш храп исчезает. Поэтому первое, что надо сделать, это снижать вес, обращайтесь к специалистам и худейте.